Друзья, всем привет! С вами компания USA Cars. Меня зовут Сергей. Сегодня хотим показать вам прекрасный автомобиль американского производства Jeep Grand Cherokee. Автомобиль в комплектации Limited, чистый 17 год, черный цвет, дерзкий красавец. С гонором едет просто бомба. Там в районе 6,5-7 секунд до сотни. Хватает ему с головой. Но в этом автомобиле есть небольшая особенность, чем он отличается от обычного Grand Cherokee. Я хочу вам показать. Эта особенность у него под капотом. Если мы откроем капот с вами, то мы увидим не что иное, как произведение искусства моторостроения от американской компании Chrysler. Это 5,7 V8 Hemi, который выдает от 360 до 390 сил, в зависимости от комплектации, это от заводских настроек. И очень хорошо толкает этот автомобиль. На этот автомобиль без проблем ставится газ 4-го поколения. Но даже на бензине средний расход у данного автомобиля 13-15 литров на 100 километров. Даже сейчас он показывает на своем щитке порядка 16,6 литров на 100 километров. А это плотные пробки по городу Харькову. Сегодня у нас будний день, и автомобиль передвигался в основном по пробкам. Значит, перейдем в салон с вами. В салоне нас встречает шикарный кожаный салон, черный потолок. В автомобиле есть память сидений, есть климат-контроль, обогревы всех сидений, обогрев руля, автоматический свет, датчики дождя, хорошая музыка с 8 или 9 динамиками, большой задний ряд. Автомобиль семейный, для большой семьи. Очень комфортно сидеть сзади. Машинка большая, достаточно. Также у нас есть задняя дверь, которая открывается и закрывается с помощью электрических моторов. Под полом багажника у нас находится запасное колесо, сюда будем в дальнейшем ставить газ. Таким образом вы не потеряете багажник и сможете дальше перевозить все вещи. Этот автомобиль у нас был с задним ударом, получил он сюда, в левую заднюю часть. Куплен на аукционе Копарт за $9100. Ссылочку или ВИН-код, или ссылку на Копарт я оставлю в описании. Либо же, возможно, здесь вы увидите ВИН-код или лот-номер, и вы сможете посмотреть. Значит, по деньгам куплен он, еще раз повторюсь, был за $9100. Нашему клиенту с учетом всех расходов, сертификация, постановка на учет, даже установка газового оборудования сюда вошла, он ее уже заранее посчитал, обошелся $23 000 США. В целом, можно сказать, как альтернатива, допустим, этому автомобилю, мы брали там Porsche Cayenne с мотором 3.6, который нельзя ставить в сравнение с этим автомобилем, это абсолютно разные автомобили, но все же. Porsche Cayenne 2012 года с ремонтом под ключ из ГБО вам обойдется порядка $26-27 000. Этот же автомобиль 2017 года, и сюда ставится ГБО 4-го поколения, которое стоит доступных денег, хорошо настраивается, и моторы хорошо на нем ездят. Никакого довпрыска бензина, чистый газ. Поэтому вывод напрашивается сам собой. Обращайтесь в нашу компанию, мы поможем вам подобрать подобный автомобиль. Показать вам, возможно, услышите вы звук или нет, он позволяет крутить до 4000 всего лишь. Я не знаю, слышно вам будет звук или нет, но, друзья, поверьте на слово, несмотря на то, что это, казалось бы, Jeep Grand Cherokee, да, большой автомобиль, даже он при нажатии на газ просто шатается, вот так вся машина. В моторе столько дури, ну, просто даже с избытком для этого автомобиля. Никакие там Lexus 5.7 и там Sequoia, Tundra, они как бы не сравнятся по динамике с этим автомобилем.
я думаю, он их накажет спокойненько. Вот в целом, как бы, это все, что хотелось рассказать про данный автомобиль. Пишите нам в директ Instagram, звоните по нашим номерам телефона, подписывайтесь на нас в YouTube, в Instagram. И до новых встреч!